Возвращаясь к Анне Карениной, старина Каренина. Уже не жизнь, а некий лютый тренинг шлифует сердце точками над «и», где здравый смысл, как старина Каренин, читает нам нотации свои. И кто-то с перепугу лез на стену, а кто-то объявлял войну дворцам, а он крепчал, воспитывая смену, и раздавал дипломы мертвецам. И кто-то шел ва-банк и правил балом, и кто-то знал, что подло пить боржом, а он учил большое видеть в малом, а малое разглядывать в большом. На чувство долго давит этот цербер, на самосохранение, на закон, и сковывает льдом, как реки север, все то, что кровь поставила на кон. Звериный зуд прокрустого простора, маниакальный шорох васильков и солнца, словно яблоко раздора, нетронутое патиной веков. И люди, прирожденные мишени, и те, кто пал, и те, кто был таков, ты прав, старик, но только в отношении других потенциальных стариков. В их шкурах, как на дне презерватива, и в них не метит звездная картечь. Их цель куда обыденней мотива, и не для них ни свист локомотива, ни голос крови, рвущийся истечь.